Друзья, на Радио Рок стартовала новая программа, проект. Называется он Тест Драйв. И сегодня э, мы с Соней начинаем тестировать новый автомобиль Suzuki SX4. Девочки выбирают машину по цвету. Отличный цвет. Легкая, управляемая. Не ожидала, что настолько легко можно управлять автомобилем. Он очень легкий руль, то есть он крутится так а, вполне. Приемистая. На удивление мягкая. Тут у нас в Украине эта проблема особенно актуальна. Идеальная машина для тех, кто живет за городом и работает в городе. очень хороший легко настраиваемый и вообще для такой машинки очень много прибомбасов которые есть в гораздо более дорогих а для меня еще было очень важно это багаж он высокий там есть двойное дно вот, что я тоже впервые встречала это круто то есть можно спокойно засунуть стиральную машинку если вы ее купили полный привод он и... В украинской степи полный пиво. Все-таки про безопасность. Сейчас шарахну куда-нибудь. Семь подушек сработает, наржемся. <laughs> Eu vou